Для этой игры также подойдет одеяло, покрывало или любой кусок ткани, в который может залезть ребенок. Взрослые вместе с ребенком держатся за покрывало. Держись. Держись. Так, готово. Молодец, отлично. И мы произносим такие слова. Дует ветер, задувает, и ребята накрывает. Забегай, Ника, бегом, забегай. О, фу, спрятали. 1, 2, 3. Выходи, выбегай. Молодец. Дует ветер, задувает, и ребяток накрывает. 1, 2, 3. Выходи! У-ху! Молодец, отлично. На этом игра «Дует ветер» закончилась. И у нас осталось 2 игры. Сейчас игра «Мосты и автомобили».